Первую неделю совсем не выходила из дома. Было мутное зрение, еще были швы. И вторую неделю швы, сняли, стала выходить гулять. Века под глазом слегка чесалась, и они меня было сильнее. Зрение стало лучше. А на третьей неделе чувствительность под глазами стала больше. В глазами больше не чесалось. Гуляла по-прежнему много, но всегда прикрывала от солнца глаза. Это пропали полностью мешки под глазами. Именно этого я и хотела. А история, ну да, есть небольшая история. меня просто не з н а 보면 전반적으로 어, 보란도 많이 옅어졌고 지방 주방도 볼록태어 것도 잘 펴졌고 어, 눈동자 위치하고 눈매 모양은 거의 동일하니까 수술 되게 잘된것같아요 그래서 제 생각에는 결과는 굉장히 잘된같 <목소리>